Так, вот так мы делаем колбаски на костре. Это колбаска, по-моему, она должна быть хорошей, в натуральной оболочке. Она такая белая, там набита чем-то таким, как я понимаю, свинина какая-то, сало с чем-то. И так как у меня решетки нет с собой, нашел вот эти ножки от мангала, помыл их там, просушил на дереве. Костер, конечно, долго не запускался. Я пока вот здесь начал рассказывать на закате про китайцев, короче. И ко мне подходят два китайца. Это вообще прикол, слушайте. Причем подходят мне и показывают смартфон. А в смартфоне по-русски написано: почему здесь так много древесины? Короче, ну типа древесина, это вот бревна, короче. Деревья, которые вокруг валяются. Я им так по-английски это типа... Они такие: о, по-английски там говорите. Ну и мы с ними поговорили. Я это все записал, кстати. Так что это реально какой-то такой счастливый, прикольный случай, когда ты начинаешь рассказывать про Китай. Я вот начал рассказывать, что вот китаец, у меня чуть-чуть немножко дрожу, чуть-чуть подмерз. Короче, я пока про них рассказывал, начал рассказывать только, дошел до них, имеется в виду до Китая, что это культура с экспансией. Ну вот мне профессор вот это объяснял, что они там захватят Россию, купили всю Азию, они Россию купят, и типа там что-то будет плохо. Честно говоря, я сейчас пытаюсь вспомнить, что там плохого, почему это так плохо, что как бы хуже, чем наша зависимость от Запада, скажем так. То есть по его идее было то, что я говорил, ну вот, вообще-то это было плохо. Вообще мой вывод интересный такой был, который я ему сказал, и я повторю сейчас. Это то, что наша экономика устроена так, ну вот, скажем так, наша жизнь, наша экономика, вся структура, что наша страна, она работает как это сказать, ресурсный вот этот вот, скажем так, что-то меня вообще пробивает на дрожь, немножко замерз, да. Ну вот, структура экономики, а страна у нас довольно-таки большая, 150 миллионов, это самая большая в мире по площади, и там 150 миллионов по людям. Это все-таки не так уж и мало. Хотя есть, конечно, страны, где намного больше, там на порядок людей. Там взять Китай, Индию там. Вот. Поэтому что я там хотел сказать-то? Ну, я хотел сказать такое, что вот структура экономики устроена так вся, что очень сильно экономика зависит от экспорта. От экспорта и от импорта. От экспорта, соответственно, нефти, газа, там каких-то металлов, там никеля всякого и так далее. Там, вот сейчас там эти удобрения, например, хорошо идут за рубеж, несмотря на все санкции. Но у них выбора нету, они закупают очень много у нас удобрений. Это Фосагро, Акрон, известные вот эти компании сейчас на бирже, так сказать. У них там, правда, показатели уже достаточно, ну, то есть достаточно дорого акции уже стоят, поэтому там непонятно их как бы брать, не брать. Вот. Так, моя там купата, она вообще, вон, смотрите, ее уже там костер. Ну, все, я немножко остановлюсь, наверное, на этом, потому что она уже начинает там подгорать с одного бока, потом расскажу.